там запись? Пошла запись. Поехал я на речку. Что-то у нас видно что-нибудь. Попью, а то жарко. Сильная жара очень стоит. Пока настраивал. Пекло, зной прямо. Дышать нечем. В общем, я совок купил обычный. Навалом их в строительных магазинах. Хозяйственных особенно. И попробую помыть. Ну, вон песка там наберу. Там стоять неудобно. Там камни везде. Но песок-то можно принести. Я вот взял сито. Покрупнее взял сито в этот раз. И взял совок. Так, этим наберу. Сюда просею, промою. Все там сделаю сейчас. Ладно, сюда уходит. Горная порода. Крупная не надо. И еще. Крупные камни, они только мешают.
Промыл я песок. Жарко, я кепку надену. В кепке мне будет удобнее. Так, теперь я возьму блюдце, блюдечко с синей каемочкой. Магнит. Мне нужна вода будет. Выливаю воду, все, что осталось. И в обычный совок. Есть вот такой 300 тенге. А есть вот такой 100 тенге купил. 100 тенге, сейчас курс 1 к 5, это 20 рублей я купил совок. Для России. По нашим 100 тенге. И в совок его. Немного, чуть-чуть оставлю. И в обычном совке, раньше в тарелочке, но так как камушек крупный, сделаю его вот, в обычном совке. Все, что тяжелое, оно упадет вниз. Вот так, обычным совком. Видно? И потихонечку это надо все убрать будет. Все хорошо на свежем воздухе, но очень жарко. И вот так вот я потихоньку его, все что тяжелое, оно осядет. О, какой есть. Старательские лотки, они очень тяжелые. Точнее как, и тяжелые, да дорогие они. Куда они, вон, комплект продается старательских. 17 тысяч тенге стоит. Это если на 5 разделить, это 3000 рублей. Это очень много. Для лотка. О, 100 тенге, 20 рублей стоит. Вот чем не лоток. И потихонечку вот так вот вымываю из совка. Тут бугорок на нем как раз, для мусора, наверное. А я буду для золота с платиной. Вот таким совком. Все тяжелое уже осталось. Тут надо это все высыпать. Ох. Я схожу, наберу воды. Все, что тяжеленькое, оно останется. И смываю потихоньку. Обычным совком. На тарелке, конечно, лучше видно.
Есть золотишко, нету, интересно. Опять эти черные камни. Они очень тяжелые. Я поближе покажу сейчас. Сейчас удобнее встану. А то на природе вечно что-то домешает. Вот она. Тут вот опять видно вот эти блески. Их навалом здесь. И опять эти черные камни. Сито покрупнее, камень покрупнее, соответственно. Ну вот, можно рассмотреть. Вот черные камни, они тяжелые, то ли свинец, платина, палладий, там родий. Они очень тяжелые, золотые блески есть. Но напомню, не все золото, что блестит. Далеко не все золото. Я, конечно, не рассчитываю, что я прям самородок золотом найду. Вот они. Блески. Вот опять черные камни вот эти вот, они тяжелые от веса. Это только свинец, титан, может быть, платина, палладий. Я на спектрометре, на рентгене проверял их. У них показывает спектрометр, платину показывает он. Родий, осмий показывает, свинец, титана очень много, железа еще больше, железа вообще навалом. Вон они опять, эти черные камни платины. Вон они тяжелые. Вся вон то, что легко, оно быстренько раз падает. То, что тяжело, оно остается. Я сейчас наберу вот в этот совок песка. А то здесь мокро он уже. Где-нибудь вот тут, за камерой. Я вон между камнями там обычный песок. Сейчас я попью. Жарко. Конечно, где-то на ютубе смотреть в прохладном месте по кондиционерам легко видео, а снять намного сложнее. Место найти, место полбеды, жара не дает, очень жарко. Беру обычный магнит, самый обычный. У меня с собой нож и плоскогубцы. И бумага.
Сейчас буду проверять, есть ли железо. Обычная бумага. А4 формат. Магнит в Тастаке купил. 600 тенге пара. Большой магнит у меня украли. На наличие металлов. Если железо есть, то другие металлы должны присутствовать. Проверяю. О, сколько его. Навалом. Вот. И обычным магнитом. Еще раз. Много очень. Вот обычный песок. Вот так вот. Вываливаю. Ну еще раз делаю последний раз. О, все забиваю. Вот это и там показывает, что оно тяжелое. Вот столько намагнитилось. Я магнит стараюсь в целлофане держать, а то где-то вот так вот потом выдалбливать их. Я покажу поближе. Сколько чего тут интересного. Вот этот же магнит беру. И на магнит. Вон, что творится. Или высыпаю. Более тяжелые камни, они сваливаются. Более легкие остаются. То, что магнитится. Сейчас что-то я в этот угол сбился, в этом нет. Все, это не надо. То, что очень хорошо магнитится, оно железом оно. Вот даже провести вот так можно. Это я показать. О. Все, что легкое, слабо магнитится, оно как чистится. Я получил чистое железо, чистейшее. Вот так вот оно выглядит. Еще почищу, понравилось. Вот так вот. Камни они магнитятся, но очень плохо. Они просто падают, что слабо магнитится. О, вот так вот можно вытащить железо в таком темпе. Так. То есть я положу пока, или положу знание русского языка. То есть вот это черное на тарелочке с каемочкой. Вот это черное. Эти черные камни, вот они. Они очень тяжелые.
Но сами камни не магнитятся. Но они также очень тяжелые. На магнит титан, платина и родий не реагируют. Железо магнитится. И спектрометр показывает. То есть, если сделать афинаж царской водкой, царем, то выпадет платина с родием. Но камней этих надо собирать. Здесь бог знает сколько. Очень много. Покажу-ка магнит. Так. Вот таким нехитрым способом можно насобирать обычного железа. Буквально он ковшик, строительный ковшик для штукатурки. И вот столько уже железа. А если КамАЗ, а если завод здесь построить, здесь тонны железа этого. Тонны денег, значит. Или мешки денег. Вон оно как играется. О, прикольно. Все, чистое железо, пожалуйста. На этом пока стоп.